Ассаламу алейкум, уважаемые телезрители! В эфире информационно-аналитическая программа «Неделя». Мы вам расскажем о самых важных и интересных событиях в республике за последние 7 дней. В студии Изабелла Хамурадова и Асхаб Зазалаев, и в начале выпуска коротко о главном. День, который стал точкой отсчета. В Чеченской Республике готовятся к 18-й годовщине референдума. Какой он был и как Конституция изменила жизнь жителей республики. Что меня больше всего удивило, это подвиг и заслуга Ахмада Хаджи Кадырова, да, Лазик Обудуэчен. Народ в него поверил, вышел на улицу, и у нас в первой школе в городе огромная выстроилась очередь для голосования. Столетие Высшего исламского шариатского совета. Муфтий Салах Хаджи Межиев принял участие в 9-й международной исламской Иерусалимской конференции. Проблема Сад памяти. В Чеченской Республике за год посадят 126 тысяч саженцев в память жертв Великой Отечественной войны, а по всей стране больше 27 миллионов. Площадь территории 3 гектара. Сегодня здесь будет высажено свыше 9 тысяч деревьев породы ясень. Глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вместе с соратниками совершил джума-намаз в мечети имени Хамзата, дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Пятничную проповедь прочитал известный богослов шейх Адам Шахидов. معنى الدعاء العلم ناخ استغلى خيستينات عاش استغلى الاهلون يرجع يوزونات عاش دل إير لا ترج اهل نو يخيستوا يوزوا يسيلعوا دال اخ امر دير شا بيلقلدين شولت يح شا شي ملكش بايمان صلوات دلش دشن يا ايها الذين امنوا الدال اخ وي قيقم بنا هيدل ايمان دل الناخ صلوا عليه وسلموا تسليما صلوات سلام دلر خادوقا أشادل أش شيء بايمارنا ألق وزع سيلا وشوالشو الله دال. По завершении проповеди прозвучал призыв на молитву. Верующие выстроились в ряды и совершили намаз. Пребывание в мечети завершилось восхвалением Всевышнего и совершением вирда. Что дал чеченскому народу референдум? Почему люди проголосовали «за»? И как Конституция изменила жизнь простых людей? На эти и другие вопросы ответили в студии ЧГТРК «Грозный». В записи программы «Точки опоры» приняли участие журналисты, представители чеченской молодежи и общественных организаций. В роли эксперта выступили муфтий Салах Хаджи Межиев, председатель парламента Магомед Даудов, председатель правительства Муслим Кучеев и министр внутренних дел республики Руслан Алханов. ضغط أمه شيء دين وبوش كده أو ضغط البيروت أو ضغط ده وقت ده شيء تام يوصلوا ضغط بولش إذا ده شيء إنسان إذا ما شخص كائن أو ده ما شخص يلا وش شنو أي ده شيء مو. Спикеры отметили, что дальновидная политика первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмада Хаджи Кадырова позволила узнать волю народа и сделать единственно верный шаг к миру и процветанию региона. Муфтий Чеченской Республики Салах Хаджи Межиев принял участие в 10-й международной исламской Иерусалимской конференции. Она была посвящена теме столетия Высшего исламского шариатского совета. Собрание прошло в видеоформате. Организатором конференции выступило Министерство по делам религии Палестины и канцелярия Верховного судьи Палестины под патронажем президента страны Махмуда Аббаса. царна о юшхлар бусубнаха тагана бусубня массери отсболха доглоз астена вайнмаха ара вай пачара да нарса да алшволиза отсбайтул муқаддасна с палестинский от халқана поддержка мосухайна поддержка ина мосуа гора ина вай цер вежри дуй хоич вай цер да молаха сица диаца царна ناقص دوی خواهش اشتاق کنفرانس عداق نداق لاتر نستلوی وزغلوش دالا
شيقه تمزان إمتك برتا يوقل بسلوش دال بوسهم لا برتسع بويل دنيا آخر دال ديغلول. В стенах здания телекомпании «Путь» прошла запись ток-шоу «В путь» Ахмата Хаджи Кадырова. В ней приняли участие известные богословы нашего региона. Темой встречи стало проведение референдума и принятие Конституции Чеченской Республики. Собравшиеся отметили, каким путем он достиг порядка и стабильности в республике. Вспомнили о его прошлых заслугах. Богословы также отметили важность соблюдения Конституции жителями республики для блага и процветания нашей республики. دالغاز بتقابل دولسن نيسوان نقطع هرقام حلق ده أرول شخينة سونع خليو شو الخلوية سو حين بوش بالبالي سيجا تمي سونع حيوس شيء مصو أغو خد بيلا دي سندوش تلقام دوت سون كاشنا سون ديرا أتريفريندوم وقويتنك قوم برتبر دال صوت يعوان حق ويتخ شاقيه تم تيمو بيالبو ويموح موت وبليل وداهر موت ودليل ودين أغو أجر حلق أق دقع قرآن هوش دقع قرآن عاموش الحجرش علم عاموش الحجرش إراق يخش الممسرش دشت المجدكش أستيقنا عالم يا دنيا شو عمس سناحة خزين قيين أستيقنا النقش شو دعوتي. Дата, изменившая ход истории Чеченской Республики. 23 марта 2003 года состоялся всенародный референдум по принятию Конституции Чеченской Республики. Инициатором этого судьбоносного документа стал первый президент Чеченской Республики, герой России Ахмат Хаджи Кадыров. Принятие основного закона было выбором всего чеченского народа. Люди поверили в светлое будущее и процветание республики, свидетелями которого мы являемся сегодня. Ваше дело слушаться дома родных и слушаться нас, ваших преподавателей. Идти нам навстречу, чтобы мы могли вывести вас в люди, чтобы нация чеченская не пропала. Война, разрушенные города, будущее без просвета, учителя, которые, рискуя всем, учат детей. Тогда о мире и порядке на чеченской земле только мечтали. Школы стали центрами возрождения наших сел. Именно то, что школы возродились, и то, что школы начали учебный процесс, это было очень важным моментом. А то, что сохранили не только школы, но и вузы, но и среднюю прослойку, именно СПО, колледжи, училища. Ведь тогда даже стоял вопрос об объединении 3 государственных вузов, один вуз, и разместить его чуть ли не в Аргуне. Города фактически не было. В этих нечеловеческих условиях на защиту народа встал человек, имя которого будут помнить всегда. Ахмат Хаджи Кадыров смог убедить народ, что мир и процветание региона еще возможны. Референдум 23 марта 2003 года стал поворотным событием в истории Чеченской Республики. Всенародный референдум. Чечня принимает новую конституцию. Нам повезло, в эти дни бомбить не будут. Газа нет, света нет. Война продолжается, кругом блокпосты. Выйти на улицу и днем, даже днем опасно. И ночью тем более опасно. Село почти пустое. И вот референдум, и потрясающе, что меня больше всего удивило, это подвиг и заслуга Ахмата Хаджи Кадырова, да, Лазик Обудайцин. Народ в него поверил, вышел на улицу, и у нас в первой школе в городе Шили сегодня огромная выстроилась очередь для голосования. За короткое время под руководством Ахмата Хаджи удалось восстановить приоритетные элементы системы жизнеобеспечения. Одной из первых сфер деятельности, восстановленных в работе, стало Министерство образования и науки. Ахмат Хаджи Кадыров взял на себя всю эту ношу, взял на себя ответственность за весь народ, и благодаря его решительности мы смогли сегодня восстановить республику. Мы видим действительно, какие условия сейчас создаются в сфере образования. И все это благодаря данному референдуму. Референдум подвел черту под разговорами о статусе Чеченской Республики, на котором абсолютное большинство граждан выразило желание быть в составе России. Я не искал ни почести, ни славы, познав добро и избегая зла, я постигал и времена, и нравы, мой разум ясен и душа светла. Хайда Саламова, Изабелла Хамурадова, Моусар Даудов, Салман Усманов. Неделя. Более 28 тысяч человек привились двухфазным российским препаратом Гамковид-Вак. Процедура добровольная и бесплатная. Важно отметить, что вакцина полностью соответствует стандарту халяль. Сделать инъекцию может каждый желающий, записавшись на прием к врачу через единый портал госуслуг.
Массовая вакцинация, безусловно, дает положительные плоды. По данным Минздрава, количество инфицированных непрерывно снижается. Кроме того, за все время прививочной кампании не выявлено ни одного случая серьезных осложнений. Это еще раз доказывает безопасность и эффективность российского препарата. Подробности расскажет Шамил Арсамбиев. В Чеченской Республике продолжается прививочная кампания. Работают 25 центров вакцинации. Наблюдается положительная динамика по снижению числа больных новой коронавирусной инфекцией. Врачи считают, что это результат массовой вакцинации. На сегодняшний день в республике прививку получили около 28 тысяч жителей. Более 2200 из них старше 60 лет. Именно эта категория больше подвержена риску заражения. Лучше вакцинировать, чем опять переболеть. Нормально чувствовала себя. И хочу, чтобы все тоже так же делали вакцинацию. Интервал между двумя компонентами вакцины составляет 21 день. В течение следующих 3 недель вырабатывается иммунитет на 2 года. В первое время нежелательно контактировать с больными ОРВИ. У некоторых после вакцинирования наблюдается повышение температуры, боль в мышцах. Но, как говорят врачи, это временно. Я себя чувствую очень хорошо. Вакцина названа в честь первого в мире советского космического спутника. Сыворотку нужно хранить при температуре не выше минус 18 градусов. Размораживать ее нельзя. Ну, после вакцинации, единственное, на второй день у меня просто температура была где-то 36,9, ну, до 37. А так никаких больше, чтобы сказать, побочных эффектов у меня не было. Всем, особенно пожилым людям, я советую и сделать вакцину. Ситуация с коронавирусом в Чеченской Республике стабильная. Свободный коечный запас составляет 59%. В случае необходимости здравоохранение региона готово к любой ситуации. Ислам Ершов, Мосур Даудов, Аюб Шахидов. Неделя. О новостях из мира мусульман Элиза Тасуева в рубрике «Умма». Здравствуйте, это рубрика «Умма» и я ее ведущая Элиза Тасуева. В Пакистане восстановили древнюю мечеть имени пророка Ибрагима мир ему. Организатором реконструкции выступило турецкое общество Красного полумесяца в пакистанском штате Пенджаб. Напомню, святыня была построена в 1901 году. Из-за сильного землетрясения в 2017 была практически полностью разрушена. Строительные работы начались 2 года назад, но из-за вспышки коронавирусной инфекции восстановление храма было задержано на 6 месяцев. В Швеции подожгли школу для детей-мусульман. Акт исламофобии совершили 2 неизвестных. На камерах видеонаблюдения видно, как они выбивают окна и забрасывают внутрь воспламеняющиеся вещества. Запись с камер передана полиции. На данный момент ведется расследование, сообщает Анадолу. В Шри-Ланке против паранджи и медресе министр общественной безопасности страны уже подписал соответствующий документ. Сарат Вирасекара просит властей запретить ношение паранджи. По его словам, это поспособствует улучшению национальной безопасности. Также чиновник просит закрыть более 1000 религиозных школ. Связано это с тем, что данные учебные заведения официально не зарегистрированы. Риз Ахмед стал первым мусульманином, номинированным на премию «Оскар» за лучшую мужскую роль в фильме «Звуки металла». Актер родился в семье британских мусульман пакистанского происхождения. Уроженец Лондона считает, что акцентировать внимание на том факте, что он первый мусульманин, получивший номинацию на «Оскар», унизительно. Тем более, что в 2017 году он уже завоевал премию Эмми за лучшую роль в сериале «Однажды ночью». В конце этого месяца откроется высокоскоростная железная дорога Харамайн между Мединой и Меккой. Из-за вспышки коронавирусной инфекции услуга была приостановлена. Уже с понедельника будет доступно онлайн-бронирование билетов. По словам вице-президента Харамайн Раяна Аль-Харби, поездки возобновятся только после проверки всех систем на безопасность. Также он добавил, что транспорт будет готов к предстоящему сезону хаджа. На этом у меня все. Следите за актуальными новостями в наших социальных сетях. В интернате для слепых и слабовидящих прошла аудиолекция по финансовой грамотности. Центральный банк России собрал сборник из 20 лекций о взаимоотношениях человека с финансовым рынком. Главная тема – защита от действий нелегальных кредиторов и строителей финансовых пирамид. Тему продолжит Хеда Саламова. 200, 300, 2 миллиона. И не аж не слетели, семья, и ваха, аж будет ах. А тем год банш.
из-за нехватки знаний. Что делать, если ваши права нарушены? Лжебанки. Как избежать ловушки мошенников? В специальной школе прошла аудиолекция нового формата по теме финансовой грамотности. О финансовой грамотности, конечно, можно узнать из книг, из телевидения. Много информации хранится в нашей библиотеке тоже. Сейчас разработаны специально для слабовидящих детей аудиолекции. И для них с помощью аудиолекций они более углубленно погружаются в эту тему и получают для себя очень много полезной информации. Благодаря такому формату жители региона могут совместить прослушивание курса с прогулкой и домашними делами. Сборник будет особенно полезен жителям региона с сенсорными нарушениями, рассказывает Иса Тамаев. Центробанк решил, что более было бы доступно, чтобы человек в любое время мог, не мешая своей текущей работе или какой-то деятельности, или отдыху, чтобы он дополнительно мог слушать вот эту информацию. И созданы они очень простые, доходчивые и даны чисто на простом человеческом языке, без лишних там профессиональных измов, как говорят. Поэтому большая просьба обращаться, пользоваться и обучаться. В конце мероприятия детям задали вопросы с целью проверки пройденного материала. Я узнала много нового не только для себя. Думаю, что такие лекции будут полезны не только для слабовидящих, но и для зрячих, потому что финансовые технологии быстро развиваются, мошенников становится слишком много. Лекция была очень интересная, когда мошенничество так развито в нашем мире. Если больше будут об этом рассказывать людям, они будут более осторожны и будут знать, какие меры предпринимать в случаях, если кто-то из мошенников обратился к ним. Аудиолекции «Финансовая культура» можно бесплатно скачать на сайте fincult.info и портале электронных книг Литрес. Онлайн-курс также доступен во ВКонтакте и Яндекс.Музыка. Хеда Саламова, Имран Абазаев, Аюб Шахидов. Неделя. Региональный общественный фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова провел очередную крупную благотворительную акцию. По решению президента фонда Аймани Несиевны нуждающимся и малоимущим раздали по 3 килограмма свежего мяса жертвенного животного. Его получили 1500 семей, проживающие в Грозном. هور كأنه يلسنا كأنه شوزة ساعنا شدوخ شدو هر ساعنا شبع عنده الشاء ويموخك ويبتشع القي ويقام مسووتشم نخ يعجو نخ زينخ ظلم نخ تشبيحك دال لردويل. Всего же с марта прошлого года фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова раздал 2 600 849 продуктовых наборов. Из них 117 214 в регионах России и 42 967 в других странах. Малоимущим семьям подарено 88 квартир. Население обеспечено семенами картофеля, фасоли и кукурузы для посадки 104 тысяч приусадебных участков. Прямую финансовую помощь получили 96 668 семей на сумму 1 миллиард 157 миллионов 575 тысяч рублей. С начала пандемии коронавируса в Чеченской Республике 82 624 раза прочитан полный Коран. Для чеченских школьников провели большую экскурсию по редакциям газет и телевидения. Учащиеся смогли окунуться в закулисье СМИ. Им показали и рассказали о том, как работает газета и создаются телепередачи. А в стенах ЧГТРК Грозные ребята и сами смогли принять участие в импровизированной записи новостей. Успели также попробовать себя в роли радиоведущих и осмотреть студии. Обо всем по порядку расскажет Шамил Ирсамбиев. Книга – лучший подарок, но если она еще и на родном языке, приятнее вдвойне. С таких подарков начинается знакомство учащихся школ республики с работой чеченских СМИ. Первый пункт – общественно-политическая газета «Даймох». Она издается на чеченском языке. Будет что прочитать в ближайшее время, говорят сами ребята. Прокурор республики Люхавиан, Юха, интуаздер ходит, чуадало, и дом цунел квартиры, чуа ел служебный прокурор волш. Слушай, Болгар давол, чхана, цунехи, он холю, чусо, яздер хо союзан,
дом лошадь, соух-то дичала, ши дюзон садитин, свой шевеш, нищин садитин, цвод. Они в курсе всех актуальных новостей. Но поскольку интернет – основной источник информации, республиканские СМИ сейчас делают акцент на это. У каждой газеты есть свой сайт и страницы в популярных социальных сетях. Но это не сравнится с ощущениями от чтения настоящей бумажной газеты, и они еще будут жить, считает главный редактор «Вести Республики» Ильяс Исмаилов. У нас очень много подписчиков, несколько сотен тысяч в общей совокупности, если считать все соцсети. И, как мы видим, по откликам, по отзывам, в виде комментариев, в виде пожеланий, обращений, которые нам поступают как в директ, так и на почту нашей газеты. У нас читают и школьники, и студенты, и люди среднего возраста, и пенсионеры, так что широкий читательский круг у нас. И не только в Чеченской Республике нас читают, но и далеко за пределами нашего региона. Дальше только интереснее. После знакомства с газетами «Наша школа» и «Зори ислама» ребят приглашают в здание телеканала «Грозный», который скоро отметит 18-летие со дня первого выхода в эфир. 23 марта состоится очень важный день в истории чеченского народа. Это день, когда, можно сказать, по факту чеченский народ возродился. И для нашего телевидения это не менее знаменательный день, потому что именно 23 марта 2003 года, в этот же самый день, в день проведения референдума, ЧГТРК «Грозный» впервые вышел в эфир, и это наш день рождения, поэтому на этой доброй волне хотелось бы пригласить вас всех внутрь. Вопросов у ребят много, начиная с подготовки сценария, вплоть до настройки света и работы студийных видеокамер. Все камеры работают, вот наверху видите окошко, там у нас аппаратное. Все, что тут происходит, заведено туда, наверх. И там уже наверху режиссер уже определяет, какую камеру он включает в эфир. Вышли ребята в радиоэфир, приняли участие в записи передачи «Добрый вечер, Грозный» и сами попробовали себя в роли ведущих. Амина еще не определилась с выбором будущей профессии, но рассматривает журналистику как один из основных вариантов. Было очень волнительно, потому что я первый раз нахожусь на таком процессе, и я очень рада, что мне удалось сюда попасть и видеть, как профессионал работает. И для меня это очень было интересно, познавательно, и для самого очень волнительно там сидеть. Гордостью телеканала можно назвать студию АСБ-500, одна из крупнейших и современных в России. Здесь записывают самые важные и серьезные передачи, например, ежегодную пресс-конференцию главы республики. А отсюда следят за всем процессом. Осмотрев все, ребята не спешат уходить. По сияющим, улыбающимся глазам детей я увидела радость, и я увидела, что им это все понравилось. Они пришли сюда впервые, и я думаю, кто-то из них все-таки придет на эту работу и будет претворять в жизнь идеи нашего первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджи Кадырова. Работа журналиста сложная, но интересная. И ребята смогли в этом убедиться. А выбрать ли ее в качестве будущей профессии, решать им самим. Шамиль Ирсанбиев, Имран Абазаев, Ислам Али Султанов. Неделя. В Чеченской Республике стартовала международная акция «Сад памяти», посвященная погибшим участникам Великой Отечественной войны. Данное мероприятие проводится по поручению президента страны Владимира Путина. В акции приняли участие сотрудники Министерства природы Чеченской Республики, работники общественных организаций, а также активисты молодежно-патриотических движений и волонтеры. На территории Грозненского лесничества высажено свыше 9000 саженцев. Такое число выбрали не случайно. Примерно столько же уроженцев Чеченской Республики служили в рядах Красной Армии в период Великой Отечественной. Подробнее о том, как проходила акция, знает Абдулла Абатаев. Подрезание лишних и поврежденных корней помогает саженцу легче прижиться. При хорошем уходе урожайность такой рассады намного выше. Если этого не сделать, дерево будет несколько лет болеть, почти не давая приростов. Площадь территории 3 гектара. Сегодня здесь будет высажено свыше 9000 деревьев породы ясень. И это только за первый день акции.
волонтерские и общественные организации, сотрудники различных ведомств, студенты и школьники. Всего здесь собралось около 150 человек. Каждый из них считает своим долгом внести свой вклад в формирование лесного богатства. Сегодня хоть и пасмурная погода, но я думаю, это наоборот хорошо. Под солнцем, наверное, было бы труднее работать. Мы еще в прошлом году принимали участие в подобной акции, поэтому место знакомое, люди знакомые. Да, безусловно, такие мероприятия ведут только полезный характер, потому что молодежи нужно знать, во-первых, своих героев. Так как акция посвящена подвигам наших героев, то, безусловно, принять участие в данной акции это будет для них и полезно, и приятно. На территории заранее проведена предпосадочная обработка почвы. Вскопаны борозды глубиной 25 сантиметров. Расстояние между рядами составляет 3 метра. Технологии посадки. На это даю хохшира уходили. Халдел уходу. Между рядах хакой трудой с техникой, с трактором, а в рядах меткцами белого бякен. Мы должны беречь природу, не только рубить, но и сажать сеянцы, саженцы, значит, чтобы в республике у нас сады были, чтобы лес у нас, значит, был в благопристойном, хорошем состоянии. Это все достояние нашей республики. Мероприятие проходит в рамках акции «Сад памяти» в честь погибших в годы Великой Отечественной войны. Всего в Чеченской Республике в этом году будет посажено около 126 тысяч саженцев самых разных пород, а по всей России более 27 миллионов. Абдулла Батаев, Имран Абазаев и Ислам Али Султанов. Неделя. И на этом мы завершаем наш выпуск. Хороших вам новостей. Адикюэлшев Марш Айл.